Я убежден, что Украина никогда не будет ни частью э, НАТО, ни частью э, Евросоюза. А почему а, не стане? частью НАТО или ЕС? Потому что Украине это не нужно, или потому что нас никогда не возьмут туда? Э, я убежден в том, что э, для всего западного мира Украина полезна именно как э, барьер, да, как некая такая буферная зона между непредсказуемыми дикими восточными территориями и э, просвещенным да, европейским миром, так скажем. Э, все мы прекрасно знаем, что по большому счету до начала этой войны э, среднестатистический европеец воспринимал все, что э, восточнее э, границы Польши, одной большой какой-то постсоветской России и и Казахстан, и Беларусь, и Украина, э, все это для обычного американца или, я не знаю, э, велика, жителя Великобрит... подданного Великобритании, все это одна какая-то большая неизвестная Восточная Европа, далекая.